Ну вот, настало время менять масло на Тунгусе 500. 100 километров позади. Масло с него уже слили. Сливали мы через, того там не видать, за щупом. Там пробка. Обращаю внимание, что есть еще одна пробка. И в руководстве с этой стороны. В руководстве сказано, что через нее сливать надо. Ну, я к ней, честно говоря, подлезть неудобно к ней подлезть одним словом. Вот, поэтому сливал с другой стороны, с стороны щупа. Предварительно люк, конечно, открутил. Нижний. Ну вот. Ну, и для этого я, конечно, приподнял его перед, на кирпичи, на ребро поставил. Вот. Ну и заливал вот с этой стороны, с этой горловины, при помощи такого вот простого устройства. Литр, 150 миллилитров, ну, например, залил. Ну, еще проверил на всякий случай, как раз по верхнюю метку. Проверю еще раз, когда опущу с кирпичей. Если что, может быть, подолью. Но хотя по регламенту литр 100 миллилитров положено в мотор. Ну, все равно еще проверим.